маниш. А дверите ведь делают, манам, не такие ведь волшебные, манам. А что, маниш, там школьники делают, что ли, маниш? Значит, маниш, на стройке работают, так значит, квалифицированные работники, вот, я как тебе говорю. Ну, а фора коммуната. Или шалат, что там, Ой, Юрий, боже, такое коштовное, сейчас мы разговаривали. Малжинство посоветовали. У нас вот он заметчик, маниш, проверяет, мам, что хочет. то готовя на нашем, да. Те мами бошто те дати, мо. Вообще ниже плинтуса полтиншен дет моим Юрий. Как что год тхайляк канал. Тюки вам сатовшын дали, а вот нагашна сам. Тудum atış 16 вот тут номер Мужик, ман. туда специалист. Тут манам номер на всякий случай на алмогу. И то сам шке конде ама уштайды. Тут ведь иди фирмы так что имя его мо. Это я хожу, дверь устанавливаю. Блин. Зараза. Как удачно тут он лек-то. Ты в Мотарах куда шандаш, куда мамшташ. Вы видели медведя или нет? Или вы видели просто обезумевшую сестру со сломанной рукой и спущенной челюстью, которая бежала куда-то с топором? Меня что-то время беспокоило, как дети будут. Я их в безопасное место отвела. И Даже номер шмадет на всякий случай вдруг приедет. ушла на медведя. Вы еще каким-то таким образом смогли ее остановить. Она честно сказала, что она только вас послушала, услышала ваш голос и остановила. Колето мо. Что это там? Короче, мои ерде мончиш, ты не себе чиндина, ты то мне тушин бишь. Вот я сам хочешь шиндину. Еще ты читаешь, вперед мне надо. Ончиш маниш не надо, маниш сейчас себя не замокрывали маниш. И это. Нина, манам кош, я не наша на кош, не бежала, кусоля что же бить патрон. Не патрон манам это, вообще манам кожужым манам пошла ты нежели манам, дай бог манам, если он совершенно не шутим манам, кожужым манам, ну, предложу манам, пусть забирает манам. Кожем забирает ли нежели маниш, вот и герман тиджем маниш, ты не можешь тут писать растресканный маниш, кушку